Так, это грунтовая дорога на Конзах. Высоко в горах. Два офигевших водопада. Какой водопад? Тобот. Одна из самых красивых дорог Дагестана. В Конзах. Я не знаю, как ты вверх полезешь. А что там? Обвал. Дальше дороги нету. Проедем. Молодец. Ай-яй. Улетишь просто туда. Только вперед, ни шагу назад. О, Откуда сами? Подмосковье. Откуда вы? Карелия. Есть вода! В Карелии. Же интересно сейчас Леня. В Карелии. Конзах. Что не сделаешь ради фонтанов. А что там? Асфальт. Путешествуйте. Леня уже уехал, у нас нелады произошли небольшие, там непонятки какие-то возникли. Ну, такое тоже бывает в походах, как бы. Я там смогу проехать до водопада? Здесь, да, но там наверху навряд. А что там? Он выехал, я его сейчас скоро догоню, и мы вновь будем следовать вместе. Там засыпано. Не все идеально, не все идеально. Большой участок, да? Ремонт дорог. Дальше дороги нету. На велике не проехать? Странно, мне сказали, можно? На велике ты поедешь вон почти до самого верха, потом обратно придется. Да, жалко. Так а в чем проблема там? Почему не проехал? Посмотри, увидишь. Спасибо. Обвал. Обвал? Все вернулись, да? Там просто тебе придется ее на шее таскать. И где же, интересно, сейчас Леня? Что же он делает? Далеко он уехал. Вот на велике можно, наверное, нет? Они, эти же вернулись. Снова тягунок пошел. Тебе легче объезд поехать. Ну, объезд тут далеко получается. Да, Ну, что, вот да. так вот, да. Наверное, буду пробовать. Целый день тащить буду его на себе. Уже есть опыт такой. И понимаешь, еще одно преимущество велосипеда от автомобилей, ну и иногда от мотоциклов. Откуда вы? С Карелии. Очень красиво, очень красиво. Понравилось, совестно? Конечно, вообще. Мы просто здесь местные, мы к этому привыкли, нам как-то, Обычно. это обычное дело. Ну, так всегда. Может, буду первым, кто не развернулся. Добрый день. Добрый. Дорогу мастырят. Хотя она и так вроде ничего. Под асфальт может готовят. О, Ленин следы. Вот. От той развилки я поднимался и оказался здесь. Там, короче, засыпало сыпухой, вот, и мы, ну, я тебе скажу, прям вот, очень стрёмный момент был, прям, ну, очень, вот, я не знаю, как ты вверх полезешь. Экстремно в чем? Что свалиться вниз там? Да, или чё? да, там сыпуха, прям вот ноги лезут с велосипедом, мы там вдвоем тащили велосипед, как бы, короче, я не знаю, ты один? Какой участок-то? Протяженность? Да. Не, протяженность большая, еще дофига. А поеду? Дороги нету. Да. Проедем. Обвал. Дороги нету тебе. Ремонт дорог. Как Такой. ты проедешь, если дороги нету? Да. Ну где-то же она есть. Где есть? Я не знаю, Как-то ж можно обойти этот обвал? там сыпуха. Ну, я же обвал ты не обойдешь, ты на себе все это будешь таскать? Ну конечно, а куда я денусь? Один уже проехал. Один проехал, это мой, наш. Нормально, мы не чисто. Пошелся оттуда? Мы не через такие преграды переходили. Это для нас так. Вызов, вызов. Приехала. С Карелии. Карелий? Да? Да. Да. С Карелии? С Петрозаводска. Могу Карелию мы В прошлом году. штурмовали по Тургенайту маршрут. Отсортовал. и- Сортовала Конакова там, да? Да, Да. Поедем, что, назад дороги нет. Тут самый эпический маршрут сказали. да.
Только вперед, ни шагу назад. О! Да, Дагестан сила. да. Тебе просто придется велосипед на себе носить. Да. А носили мы на себе велосипеды. Вы что думаете, мы по хорошим условиям ездим чисто? Фу. Вот, понимаете, залазить придется. У него легкий велосипед. У него он весит намного, наверное, чем у тебя. Ну да. По-любому. Вот он, смотри, как он скользит. И там момент такой, очень стрёмный момент был, прям, ну, очень. Да. Ты улетишь просто туда. Да, там сыпуха полная. Да, да, там сыпуха. Ну, крайняк шмотки сначала. Короче, протащил. ну, тебе вариант такой, да, тебе как будто таскать отдельно велосипед, отдельно сумки. Я не знаю, как ты вверх полезешь. Что-то надо делать. Не на диване же лежать. Да-ка делать нечего, что я на водопад хочу попадать все равно. Когда так кругаля там давать придется. Ну там сложновато. Да, Там сыпуха полная. Да, Ничего. да. Наверх будет тяжело. да. То есть вниз это одно дело ползти, а вверх улетишь просто туда. Да. Ну, посмотрю, нет, так развернусь. Я ж не такой экстремал. Колодки эти тормозят. Тормозят, но на удивление. Сейчас вот спускал, сколько там, 700 метров за раз. Как бы. Ничего. Запасные есть? Полный комплект, блин. Это у меня на Кольском быстрее стерлись, там вода с песком. 250 километров и все. Польский, да, что-то все про него говорят. Польский. Я ездил, получается, вот этим летом, в середине лета. Ну как? Средний рыбачий, блин, вообще бомба. Прям, ну, очень. И как бы транспортная доступность такая легкая, как бы там Петрозаводска вообще там меньше суток на поезде. Ну и пропустил там место одно, потом только уже увидел, узнал. Этот берег Рыжих камней называется. Почему-то большинство блогеров там его без внимания оставляют, мимо просто проезжают. Там сыпуха полная. А там такой лунный пейзаж вообще, этот скалы из песчаника. И они выточенные, там всякие причудливые фигуры ветрами. Типа там миллион. Сколько не по Кольскому? Я 4,5 прохватил. Ну, практически как бы, как там Руденко ездил, знаете, такого был. Да. Ну, он там больше проехал, такую восьмерку. Я чуть Мы поменьше. Руденко нам трек скинул, который вот сейчас мы едем. Ну, в общем, на Кольский стоит, да? Да. Там вообще как-то все так просто, как бы по кайфу. Прям, ну, очень. То есть- Нету вот такого, да? Нет, такого, конечно, нету, но есть своя романтика. Там вообще там идешь в тумане, допустим, там где-нибудь в середине этого рыбачьего и просто выплывает из тумана эта военная база, блин, такая, ну как будто полуброшенная, да, но она действующая там. Солдатик там ходит просто так, ну, романтика, короче, такая. Песочная насыпь, Сыпуха. свежая, не притоптанная еще. Романтика, короче. Велосипед врывается. И от этого придается нагрузка сверху. Что там, все плохо? Там сыпуха полная. Ты уже обратно едешь или не доехал? Не, мы просто оттуда едем, в обратную сторону. Сережа, Макс. очень приятно. Как там, можно перепить? Там и мы спускались, ну, разгружали велики вниз, спускали на руках вдвоем. Я не знаю, как ты вверх полезешь. Там друг твой, так понял, да? едет? Да. Но если вдвоем, вы поднимете по одному. Привет, парни. Очень тяжелый спуск. Да. Да, там весело. Прям вот ноги лезут с велосипедом. Ну, оно стоит того приветствия. Да. Ну там красиво. Да. Это твой товарищ, да? Да. Вы там ночевали на Вальбаре? Прям, да? Ну, Щелевый там чуть. да. Да. А что, палатки не? Палатки есть. Ну, что-то просто подустали. Пока на крайний случай. А вы вообще давно уже здесь в Дагестане? Где были? Куда едете? С Дубков начали. Получается, нижние шкарты эти, да? Да. Да. В Гунип. О, Вы и были, нет? Там, вот не, на мы еще там не были. Там, там, короче, очень. На ту гору они не залезут, да. Да. Не, вдвоем можно Ну, может, вдвоем носить Но вот по- один, я не знаю, как туда залазить. Раму колеса снимай, я не знаю, там такая. Давай, Мы что? еле там так. Не залезем, так заползем, блин, как-нибудь уж. Всякое бывало. Преграды были на пути, ничего, преодолевали вроде как. Вот, а сами... Спускаться вниз еще. Достаточно, можно сигареты закурить, пока жить. Там дорожные работы, Уже правда, надоело ведутся. спускаться. Да. Серьезно, там еще дофига, да? Да. Ну, подниматься тоже, да, дофига еще. Да. А сами откуда? С Красногорска.
Подмосковье. А, Подмосковье. ясно, понятно. Ну, в общем, советую в гор заехать, реально. Ладно. Ну, посмотрим по маршруту. У нас Тут вообще халявная дорога, единственное, там подъемчик будет под конец немножко. Там сыпуха полная. А так халявная дорога, вот где-то километров 8 надо будет попедалировать в подъемчике, все. То потом красота вообще. Прям, ну, очень. Ладно, давай. Так что удачи вам. Удачи вам Давайте. добраться наверх. главное, Там дальше вот потом город прикольно будет. Водопад бомба. Верю. Пока-пока. Что не сделаешь ради фонтанов. Да, Как говорится, лучше медленно ехать, чем хорошо идти. да. Обвалами они там нас напугать хотели. Да они просто не хотели, чтобы мы по этой прекрасной живописной грунтовой дороге ехали. Да. Поднимаемся наверх. Ой, какая высота и красота одновременно. А пот не перестает заливать солью глаза. Иду по приборам. Вон уже где-то развилка, главная дорога и дорога второстепенная, на которую мы заехали. А вон те кучи, которые мы объезжали. Бульдозер их сейчас равняет. А мы уже здесь, так высоко, над теми холмами. И дорога ведет нас вон туда. Да. Где еще такое увидишь? А это вот оттуда вот, с той речки. Аэрокойсу. Я уже поднимаюсь. Я не знаю, как ты вверх полезешь. 2 часа. Мне нужно было это сделать давно. Но хорошие мысли приходят всегда после. Очень стрёмный момент был, прям, ну, очень. По деревам, пожалуй, постою в теньке. Продолжайте движение 4 километра. Пошли препятствия такие. Дайте экскаватором накидали ко мне. Неужели спуск? Да. Не получается у меня что-то без препятствий маршрутов. Мосты какие-то взорваны постоянно. Вон тут камнями засыпали дорогу. Не могу я как-то спокойно. Надо завязывать с этим велоспортом. Ездить на машине с семьей. Да, да. Блин, жесть, он опять вверх. Вон там экскаватор. То есть никаких с горок еще пока и не пахло. Да. Орлы летают, 4 штуки подряд. Эх. Вот это им тут раздули, конечно. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10! 11! Ёпама! Я в ахере. Да, и не зря они здесь, ведь я их полностью понимаю. Смотреть туда вниз и летать в небе, как птица, орел. Наверное, что может быть слаще? Ну, а нам только догадываться. Вот он, этот проблемный участок здесь. Осыпалась порода или песок, не знаю, что тут осыпалось. Там сыпуха полная. Ребята на велосипедах втроем спускались Очень стрёмный момент был, прям, ну, очень. по вот этому сыпучему песку. Ну и, соответственно, тут некая опасность есть улететь туда дальше. Прям вот ноги лезут с велосипедом. Ну, я думаю, что я вот здесь по травушке спокойно вот туда поднимусь на дорогу. Я не знаю, как ты вверх полезешь. Без никаких проблем. Сколько их тут. Жесть, они все надо мной кружат. Это как-то страшновато становится. Были случаи, когда орел нападал на человека со смертельным исходом, интересно. Блин, сколько их тут. Я... Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Блин, тут их просто десятками. Блин, они меня окружают. Или наоборот встречают. Просто улей какой-то орлиный. Yes. Ху-ху-ху. Пара чата. Дорожников, наверное. Вот завал, которым
страшные дорожники. Но пока я здесь ничего криминального не вижу. Камушки, пойти можно. Там чуть подальше вижу что-то побольше. Ну ничего, сейчас будем перебазироваться. Так, ну еще вот одна засада. Или не засада вовсе. Так, чисто мелочи. Наверное, дальше будет крупнее что-то. Я так полагаю. Зачем он меня так пугал? Это ж вообще мелочь. Просто ни о чем вообще. Здесь можно было бы проехать, если был бы асфальт. Вон домик. А мы оттуда, оттуда, оттуда. И я вижу эту развилку. Вот она, эта развилка. Понимаете? Какой путь извилистого серпантина приходится пройти, чтобы обогнуть вот этот хребет горный. И вот серпантин, да, он продолжает подниматься. И все поднимается и поднимается. Вот это уже пахнет серьезным. Там сыпуха полная. У меня дилемма. Здесь проходить по этим булганам или наверх подниматься. Я выбираю идти прямо. Это все от того, что мы разделяемся, всегда так получается. Не от этого дорогу завалило. Вон тот хулиган на вершине горы, вот он это все и сделал. Что же, крымская практика пригождается. А нам вот туда еще ползти. Это для того, чтобы обойти вот этот завал. Ну да, этот завал вообще, да, это все. Это понятно. Про это он говорил, что, наверное, скорее всего, не обойти. Но мы не из таких, мы так заднюю просто не сдадим. Мы обойдем. Мы найдем пути даже в горах. Даже на перевалах. Мы придумаем, как обмануть какую-либо преграду. Для нас никакая преграда не преграда является. Если мы запланировали куда-то ехать, то мы едем туда, несмотря ни на что. Особенно, когда тебя ждет прохладненький водопад. Я уже предвкушаю, как я окунаюсь в него и не вылезаю просто от того, что я кайфую. Фух, как странно сказано, но по-настоящему. Там сыпуха полная. Вот смотри, как он скользит. Вот, собственно говоря, я здесь наверху поднимался, я вот оттуда. То есть водитель буханки техностроил. Дальше дороги нету. Ничем не преувеличивал на самом-то деле. Потому что ну, любой бы нормальный человек подумал бы, что Там сыпуха полная. ну, не знаю, что раньше произойдет, обезвоживание, или я приеду все-таки. Если дороги нету. Да, вода заканчивается, а еще ехать. Я все-таки надеюсь на какой-то спуск наконец-таки.
Когда-то же он должен случиться. Сколько можно подниматься? Ну, Леонид, собственно, впереди. Он чуть раньше, ну как чуть раньше, на час он раньше выехал. Вот. Но я его нагоняю. Не то чтобы я специально это делал, нет, просто так получается. При том, что жара, обед, самый час пик. Ну да ладно, все фигня, едем дальше. No comment. Еще один блокпост. Надеюсь, что крайний. О, чудо! О, чудо, кажется, вижу нормальную дорогу, что ведет цивилизация. Приезжайте сюда в июне, и вы будете ехать по асфальту, а не по камням грунтовой дороги в обрез обвалом. Как делали эту дорогу, я удивляюсь вообще. Кто ее делал? Памятник там поставьте. Да. Вот, наверное, и поставили, кстати. Да. Ну что, как? Да как, блин, жара 36 градусов показывает, блин. Вода кончилась уже, все. Там какой-то водопровод идет. Меня тракторист обещал тут какой-то родник с краном. Но там не питьевая вода. Придется до того поселения терпеть. Утомленный солнцем. Родник расцелую. Расцелую тебя, родник, я. Ты только дождись меня. Я здесь высоко в горах, но буду скоро в кузах. Кажется, нас услышали. И труба пробилась, о чудо. Мы спасены. Леня, мы спасены. Давай, задай вопрос, а вдруг она не питьевая, давай. Да я больше чем уверен, что она не питьевая. Как будто уже в водопаде купаюсь. Это коровская вода. Ай, молодец, ай-яй. Молоко даите, рогов не берите. Ой, не балует спусками нас Дагестан сегодня. Ай, не балует. Есть вода. Спуск. Это как где нужно водичку пить? Водички. Вот сюда заходи. Идет? Да, все супер. Асфальт. Ганя. За встречу. И уважение, и гостеприимство. Мужики приехали с Карелии к нам. Да? Надо их уважать наоборот. Что случилось? Кайф. Курсы с мясом. А здесь был Соус. Национальное блюдо, соус, суп с говядиной, бульончик с говядиной. Вообще залетело отлично. с ночевкой, да, сюда? Да. На водопад собираемся сейчас попасть. Там вот где-нибудь. Какой водопад? Тобот? Вот этот что ли? Да? Да. Че, не?
А он что, не пьет? Нет. Дагестанские березки. Такие худенькие, скромненькие, однако красивенькие. Итлят-ляр называется этот водопад. Он находится в Кунзах. Один из. Как бы путешествие. Дела, как говорится, блин, домашние к концу дня ждут. Да, стирка, помыться, а еще нужно найти, чтобы рядом водопроводы были всякие, там вода была, короче, грубо говоря. Ну и зарядить батарею я тут местным вот там вот в тот домик отдал. Вот. Теперь вот в ту вот речку пойду, там вода, говорят, холодная, буду стирать шматье и мыться, пробовать, короче, вот. Ну, движения такие вечернего рода. Я вот сейчас там носки стирал, и получается вода, вот эта мыльная, нашла, падала где-то, ну, метров 100, наверное, высотой там водопад. Прям, ну, очень. Вот они, прелести жизни. Под конец рабочего дня. Постираем велофору, чтобы завтра она была чуть мокрая, а утро было холодное. И ты сразу такой, взбодрился, позавтракал, зарядочку сделал, закат встретил, а? Вы еще лежите на диване, да? Путешествуете!